запомни эти дни, прислушайся немного, и ты душой услышишь тот же час. Она пришла и встала у порога, она готова в двери постучать. Она стоит на лестничной площадке, на темной, незнакомой до конца, в солдатской, рваной, дымной плащ-палатке, кровавый пот не вытерла с лица. Она к тебе спешила из похода, столь тяжкого, что слов не обрести. Она ведь знала, все 4 года ты ждал ее, ты знал ее пути. Ты отдал все, что мог ее дерзанию, всю жизнь свою, всю душу, радость, плач. Ты в ней не усомнился в дни страданий, не возгордился праздно в дни удач. Ты с этой самой лестничной площадки подряд 4 года провожал тех самых лучших, тех, что без оглядки ушли к ее бессмертным рубежам. И вот она у твоего порога, дыхание переводит и молчит, но день, но два, еще совсем немного, но через час возьмет и постучит. И в тот же миг серебряным звучанием в столице позывные запоют, знакомый голос вымолвит «Внимание!» И дальше трубы грянут, и салют, и хлынет свет, зальет твою квартиру, подобный свету радуг и зари, и всею правдой, всей сознанием мира твое существование озарит. Запомнишь эти дни, позволь навеки память, до мелочи, до капли сохранит все, чем ты жил, что говорил с друзьями, что чувствовал, что думал в эти дни. Запомни даже небо и погоду, все впитывай в себя, всему внемли, ведь ты живешь весной такого года, который назовут весной земли. Запомнишь эти дни и в будничных страданиях на всем лишь светлый отблеск отмечай. Стоит победа на твоем пороге. Сейчас она войдет к тебе. Встречай!